давайте мы сейчас вот что сделаем. Мы перед тем, как будем делать это ногами, мы сейчас вспомним сыпансюань, 4 сталкивающиеся кулака. Кто делал, кто не делал, я не знаю, но в любом случае попробуем. Траектория ногами будет ровно такая же. То есть подсказка от рук будет сразу очень хорошо вам давать, что нужно делать с ногами. Значит, стали в позицию могу. Начинаем кулаки. Левый кулак пошел. Внешний, внутренний, внешний, внутренний. Все делали эту форму? Сейчас мы ее поделаем буквально 30 там, секунд на каждую сторону, значит, в одну сторону, и потом в другую. С правой руки начинаем. Сейчас давайте даже начало, чтобы у вас было в ту сторону, как вот надо начинать. Начинаем с левой руки. Левая внешняя, потом пошла правая внешняя. В обратную сторону, соответственно, с правой внешней начинаем. Сейчас мы это по 30 секунд на каждую сторону делаем, а потом добавим будет то же самое, что с ногами. Руками, да, насколько легче после ног. Вот. Сейчас, смотрите, мы начинаем с левой ноги наружной. Такой же круг идет. 2 верхних, 2 нижних. Идет все время вай-бай-туй, лихо-туй. Смотрите, шоу, начинаем с левой ноги, пошел круг. Ну, еще раз. Да, ну, в голове держите, чтобы не забывать. Да, поехали. Тоже надо. Еще раз, еще раз. Понятно?